Добрый день, меня зовут Катерина П. И сегодня я вас буду приземлять на землю, в мою обыденную жизненную рутину. И этим самым мы будем успокаиваться, заземляться и чувствовать себя внутри спокойно, без тревог и хорошо. Видите, какая шикарная зима в этом году. Она, правда, наступила у нас в ноябре. Я надеюсь, что наша зима понимает о том, что ей надо закончиться будет тогда раньше, чем в марте. Потому что обычно снег у нас лежит аж до апреля. И, в принципе, в апреле он выпадает тоже несколько раз. Посмотрите, какая красота. Снег вот так вот, знаете, прямо аж парит облаками над полями. Это невероятно. Эта дорога, вот здесь видно, непонятно, где начало, где конец. Камера немножко по-другому передает свет, но что-то небесное в этом есть. Я люблю такие просторы, такая свобода. Это мы едем в Тарту, по работе я еду, по делам. И вот такая прекрасная, чудесная погода у нас была в дороге. Но на обратном пути, к сожалению, этот красивый парящий эффект очень мешал движению, потому что порой машину просто вот совершенно не было никакого видения не было. Плохая видимость была, вот, наверное, так правильно сказать. Такие вот облака, они выходили на дорогу, где были низменности, и порой температура опускалась минус 15, хотя в Таллине, когда мы приехали, она была минус 3. Ну, в общем, очень плохо видно. Вот порой мы ехали на километров 20-30 со скоростью 30 км в час, колонна двигалась, и это не обогнать было, потому что просто ничего не видно. Вот такая вот у нас, значит, осень. Но это видео уже снято 1 декабря. И все-таки официально пришла зима. И вот такая она уже снежная. У нас уже огромные сугробы около дома. И мы каждый день чистим снег. И это утомительно. Если так будет все зимние месяцы, это действительно утомительно. Хотя, видите, как ничего не видно, как в фильмах ужасов. Но какая-то своя, в этом есть какой-то свой уют. Видно всякие следы животных по утру и как-то чисто. Джонни, Джонни, Джон. Второе декабря, уже вечер. Вот у меня там в камине догорает бревнышки мои. Животинки тут рядышком греются все. Скоро я пойду с ними погуляю. Может быть, я еще спеку какой-нибудь пирог. Вот, вчера я потянула свою спину, так как мы ездили в Тарту. И отвозили витрину для того, чтобы мои украшения продавались еще в одном магазине. И этот шкаф, витринный, был очень-очень тяжелый. И, в общем-то, нам там помог один мужчина. И, видимо, я как-то что-то там я не то сделала со своей спиной. И сегодня она у меня очень сильно болела. Вот. А сегодня утром я поехала в еще один магазин. И тоже там выставляла украшения. Это Джонечка рядышком тут растянулся. Вот. И потом мы съездили в кафе с ребенком, ели пирожки-пирожные, пили кофе. А завтра я ее отвезу. Да, Кись, ну перестань, ты что провода грызешь? Сейчас тебя током ударит. Что ж такое, грызуны какие-то у меня. Вот, и утром рано я отвезу ребенка в нашу библиотеку в маленьком нашем городе, районе. Там будут рождественские какие-то сказки они делать будут 3 воскресенья подряд. Угощать детей, там будут мастерить. В общем, 3 часа.
Ой, извините, развлекухи у детей будет, вот. Так что я и это. И, в принципе, я думаю, что уже начнут и гномики ходить, поэтому завтра мы будем немножко украшать дом, убирать. В общем, подготавливаться уже к праздникам потихонечку. Вот, и, в общем-то, обычно декабрь у меня проходит очень быстро, потому что очень много работы. Все-таки, я надеюсь, будет много работы, будет много заказывать украшений. Вот, и я обычно в такой горячке, и в январе я уже в такой спячке буду ленивой и спокойной в рутине. Но у нас следующий год достаточно сложный, так как у нас повышается и подоходный налог в Эстонии, и налог с оборота. Это означает, что у нас вообще все товары подорожают, и это, конечно же, скажется на потребителе. Вот, так что я не знаю, немножко я переживаю за счет следующего года, как быть, но проблемы надо решать по мере их поступления, поэтому пока живем с тем, что есть, и пытаемся соответствовать просто тем реалиям, которые нас окружают. Вот. Это вообще мой способ борьбы с тревогой. Я стараюсь вообще от всех проблем отгораживаться. Ну, конечно, от них отгораживаться это не очень разумно, в том смысле, что решать проблемы только по мере их поступления. И не переживать, что будет тогда или тогда. То есть я все-таки стараюсь как-то по маленьким порциям это все решать, разруливать и так далее. Вот. А так мы провели прекрасную поездку. Очень красивая природа сейчас. Конечно, весь ноябрь абсолютно снежный. Снега невероятно много выпало. Я уже не знаю, сколько мы... Ну, наверное, сколько там этих килограмм, может быть, тонну этого уже снега, мне кажется, мы перечистили. Из террасы повыбрасывали, и чистим без каждый день, потому что каждый день насыпает заново. Здесь на парковке свои, в общем. Ой, снега очень много. И это только ноябрь. Ноябрь — это осенний месяц. И, в принципе, у нас все время минус. Минус 5, минус 10 ночью. И еще у нас будет декабрь, январь, февраль, март. Это все снежные месяца. Этот снежочек немножко нас утомит. Я, конечно, надеюсь, что в марте придет весна. Такое редко бывает, но вдруг это случится. Вот, и придет ранняя весна, и не будет такого всего долгого. Ну, в общем, такая вот предрождественская переполох такой вот. Вот он уже вступает в силу, и мы начинаем все это проживать. Вот, хорошего вечера. Сейчас пойдем гулять с этими барбосами, но не дрыхнуть здесь рядом. Вот. Так, сейчас я жду свою дочку. Она пошла утром в библиотеку здесь, в таком маленьком городочке. И там они проводят такие сказки утренние, потому что сегодня первый адвент, сегодня начинают у нас гномики ходить. И, в общем, такое чудесное, волшебное утро должно быть у ребенка. Они там будут что-то мастерить. В принципе, через 8 минут я уже должна буду ее забирать. Наверное, показать, что там я не смогу, но надеюсь, у нее хорошее настроение, потому что идти она туда вообще никак не хотела. Вот, и пойдем, может быть, с ней на коньках сейчас покатаемся в ледовый горхол. Ну, я думаю, там очень много народу. Но сейчас посмотрим. Она вообще очень плохо реагирует на всякие такие новые места. Но попробуем сегодня провести с ребенком время. Вообще, я в последнее время много психологии всякой слушаю, связанной с детским воспитанием. И там говорится о том, что нам, родителям, очень сложно понять, что на самом деле ребенок хочет. Обычно мы реализуем свои желания завуалированные в ребенке, и поэтому достаточно важно
быть взрослому человеку реализованным изначально, и тогда тебе проще услышать потребности, реальные потребности своего ребенка. Вот. Но я это пытаюсь сделать, но мой ребенок никак не соглашается ни на какие мероприятия. В общем-то, я достаточно так ее сильно подталкиваю, но у меня у самой в детстве есть такие воспоминания, что я что-то, может быть, хотела и попробовать или сделать, но мне казалось, что мои родители могли бы меня куда-то так вот как бы посильнее подтолкнуть, потому как я была стеснительным ребенком, и я часто не хотела, потому что я просто стеснялась или боялась окружающих людей. Вот, и в общем-то, может быть, с моей дочкой тоже что-то такое, но она не соглашается ни на что добровольно. Поэтому я ее уговариваю какими-то конфетками, печеньками. Ну, это начала маленькая была, еще работала, а сейчас уже хуже работает. Вот, ну, попробую. Сейчас попробую уговорить пойти со мной покататься на коньках, хотя я сама ненавижу коньки. Но попробовать мы должны. Попробовать что-то можно в жизни. Вот, и можно сказать, что мне это не понравилось или понравилось. Ну, в общем, попробуем.